Посмотрите, какое красивое небо. Боже, как красиво. Как же красиво. Красота. А это моя козочка. Моя красавица Даночка, да. Вот у нее такие рожки. Вот она уже была маленькая, вот уже какая выросла. Красавица. Ну давай, попозируй, я тебя поснимаю. Давай, я тебя поснимаю. Дай хоть снять себя со стороны. Не беги за мной. Постой. Ну постой, Данка, ну постой, пожалуйста, постой. Вот она какая. Все равно не могу ее снять со стороны, бегает за мной. Хвостиком, хвостиком за мной. Вот мой козел. Он разбил шифер, бесится. Да, вот он какой. Держу его отдельно, потому что уже пристает к маленькой Данке. Испортит ее уже нельзя. Да, козлик, надо тебя продать. Пойдешь в другие руки. Хоть и красавец, конечно. Да, сердится, что его закрыли. А это стоит, страдает. Что, моя девочка? Хватает меня. Что, не пущу. Ты еще маленькая, да козла. Да, на следующий год только. А вот наши щеночки бегут к мамке, ползают. Я их вытащила из коробки, потому что им там жарко, да, весточка? Вот они, какие лопатушечки. Ползут к маме, они еще слепые, но такие толстячки, прямо такие толстячки. Надо их куда-то отнести, наверное, или под дерево, куда же им, жарко им.